Я подумала, что может действительно все-таки есть эпидемия. И на всякий случай ношу маску. Я еще просто не видела людей, которые болеют так сильно. То есть все ходят, закрываются. Слышали, приняли мир. У меня тоже есть маска. Делали ее сами. Есть маска. Хотя одеваю, ношу ее и в магазинах обязательно. Ну, вы знаете, я вообще-то вышел на улицу купить вот э, лимонов и обратил внимание на людей. Я заподозрил, что, возможно, это как-то связано с какой-то из эпидемий. Ну как, ну все ходят, я Хожу, чтобы не заразиться. В аптеке обычных масок не было, марлевых не было. Ну, я зашел в детский дом. Чеснок, <свес> масло всякие, чайного дяйва, варума, лампу запускать. Оксалидовую мазь приготовить, чеснок. Рецепт достался мне от бабушки, от моей. Рассказала про некоторые позы, но это не йога, которые помогают хорошенечко пропотеть. Ну, лимоны хавы. У меня есть еще чеснок. Почему вы думаете, что они не болеют? Они просто виду не показывают, имидж не позволяет. Они не часто ездят в общественном транспорте. тому что, наверное, на гроши тоже богаты. Для наших политиков есть только один хороший способ – это осиновый кол. В грудь. Я уже потратила гривен 150. Вообще не трачу деньги на лекарства. Вы знаете, когда началась эпидемия, я думал, мне хватит на всю эпидемию денег. Потому что, да, бутылка была по 30 гривен. Водка уже 35 гривен. Придется трезветь, очень. Если считать, еще, ну, с 85 -го года где-то, ну, в советских рублях только в рублей 50. Ну, а с 91-го в тратил тоже, там, ну, там, пару миллионов. Можете не общаться с большим количеством людей или ходить в защитных масках. Надо есть вот так вот. <laughs> не вижу, грипп идет, я от него убегаю. <laughs> Будете, да? <я>? Оператор может. <laughs> Тоже не ходи. Ну как хотите, извините. Какая эпидемия? То есть вы еще не слышали о эпидемии? Не, не, слышал ничего. Ну а почему вы в маске? <laughs> так мы ну, вот скоро.